тісніть мою сюди пішов. Благодарю. Все лучше перед кем-нибудь словами облегчить мне грудь. Но людям я не делал зла, потому мои дела немного больше вам знать. А душ можно рассказать. Я мало жил в плену таких две жизни за одну, но только полную тревог я променял вместо кнопок. Я знал одно лишь дуже власть, одну, но пламенную страсть. Она как червь во мне жила, изгрызла душу и сожгла. Она мечты мои звала от келий душу и молитв. В тот чудный мир тревог и битв, где в тучах прячутся скалы, где люди вольны, как орлы. Я эту страсть во тьме начну. Скорбим слезами тоской. Ее пред небом и землей я ныне громко признаю. Я прощения не молю. Старик, я слышал много раз, что ты меня от смерти спас. Зачем? Угрюм и одинок, грозой оторванный листок, я вырос в сумочных стенах, душой дитя, судьбой монах. Я никому не мог сказать священных слов, отец и мать. Конечно, ты хотел, старик, чтоб я в обители отвык от этих сладостных имен. Напрасно звук их был рожден со мной. Я видел у других отчизну, дом, друзей, родных. А у себя не находил не только милых душ. Могил, тогда пустых, не тратя слез, в душе я клятву произнес. Хотя на миг, когда-нибудь свою пылающую грудь прижать с тоской к груди другой, пусть незнакомый, но родной. Увы, мечта летела, погибли в полной красоте. И я как жил в земле чужой, умру рабом и сиротой. Меня могила не страшит. Там, говорят, страдание спит в холодной вечной тишине. С жизнью жаль расстаться мне. Я молод, молод! Знал ли ты безумной юности мечты, или не знал, или забыл, как ненавидел и любил, как сердце билось живее при виде солнца и полей с высокой башней угловой, где воздух свеж, и где порой в глубокой скважине стены дитя неведомой страны, прижавшись голубь молодой, сидит испуганной грозой. Пускай теперь прекрасный свет тебе постыл. Ты стар, ты сер, и от желаний ты отвык. Что за нужда? Ты жив, старик! Тебе есть в мире что забыть. Ты жил, я так же мог бы.